Здравствуй, мой дорогой зритель! В CS2 вышло запланированное обновление, которое весит около 750 мегабайт. Пройдемся по нему и, как обычно, затронем утечки, которые оно нам принесло. Так что приготовились внимательно слушать, смотрим спонсора и погнали! Добро пожаловать в Hell Store! Здесь ты можешь испытать удачу и выбить неплохие скины, сыграв такие режимы как Classic, Coin Flip, Upgrade, Колесо или в абсолютно новый Crash, где всего-то и нужно выбрать значение и дождаться, пока линия до него дойдет. Ну а если тебе не понравился выбитый скин, всегда можно его проапгрейдить. На сайте также можно забрать и приз дня, выполняя несложные задания. Ну а использовав мой промокод при пополнении, можно получить $2 на баланс. Не теряй времени, ссылка в описании. Ну что же, обновления особо звезд с неба не хватает, так как по большей части состоит из фиксов багов, о которых сообщали игроки, ну или слезно просили их исправить. Одно из таких — это корректировка постобработки, которая появлялась в начале раунда или при взятии перерыва. Если в CSGO это было еще как-то терпимо, то в CS2 был дикий засвет всего и вся. Так вот, теперь это исправили. Также разработчики наконец-таки переподключили соревновательный казуальный режим. Теперь его можно спокойно запустить. В прошлый раз они его отключали из-за того, что сервера по завершению матча тупо зависали. Надеюсь, эту ошибку они наконец-таки исправили. Далее нам сообщают, что упростили систему поднятия брошенных предметов. Как бы это смешно ни звучало, но эта заноза в заднице существует на протяжении 10 лет. Это прям как Санта-Барбара. Раз за разом они стараются улучшать данную систему, и за последние года, как мы видим, получалось так себе. Надеюсь, в этот раз все обойдется без багов и будет работать очень хорошо. Но самое главное, что хочется выделить в данном обновлении, это то, что пользовательские сервера в CS2 наконец-таки теперь отображаются в браузере серверов. И это, ребята, начало чего-то большого. Свои сервера, будущие кастомные режимы от модеров и так далее. Но есть, разумеется, маленькая загвоздка. На данный момент кнопка включения браузера серверов в игре скрыта. И то, исходя из кода меню панорамы, данная кнопка пока работает в тестовом варианте. При нажатии на нее вызывается окошко серверов конкретно приложения Steam, а не внутреннее окошко в самой игре. И либо разработчики планируют создать свое окошко для CS2, либо попросту так все и оставят. Ну а вам придется самим его открывать, используя приложение Steam. А далее у нас по мелочи. Исправили баг сцены начала матча, когда идет демонстрация моделек игроков вашей команды. Первые несколько секунд они тупо не отображались, так вот, это исправили. Ну а также исправили трассировку пуль при попадании. Ну и, конечно же, мелкие незначительные изменения на картах Inferno, Overpass и Ancient. И на этом обновление в принципе-то и заканчивается. В утечках, разумеется, многого не ждите, так как это обычное стандартное обновление с фиксами багов. Однако разработчики по какой-то неизвестной причине решили избавиться от бота по имени Виолетта. Помним, любим, скорбим. Ну а так в основном было удалено из кода меню панорамы огромное количество строчек, связанные с тестом элементов премьер-режима и комментарии к ним. Ну а также под нож попало упоминание гонки вооружения, о которой я сообщал еще в прошлом ролике. И обычно, ребята, такое удаление связано с тем, что разработчики удовлетворены результатом всех тестов, и дальнейшее тестирование этих элементов попросту не нужно. В прошлый раз такое крупное удаление тестового кода для разработчиков было перед самой крупной раздачей CS2 и выходом премьер-режима. И я очень надеюсь, что уже через неделю нам представят гонку вооружения. Ну это я так, конечно, сильно губу раскатал. Главное, что пищу для вашего размышления я дал. На этом у меня все. Всем огромнейшее спасибо за просмотр. Всем пока и удачи!